Передай Джио в следующее воскресенье появиться на церемонии помолвки. Если он там не появится, наши усилия пойдут прахом. Мы правда вот так сбежим? Мы же с ними объяснимся? Нам не нужно ничего объяснять. Отныне я не собираюсь жить ради кого-то. Я не позволю, чтобы они снова причинили тебе боль. Джо-Йоу! Меня не волнует, чей это ребенок. Я просто хочу быть с тобой. И могу от всего отказаться. Честно говоря, Джо-Йоу... Молчи. Прошу тебя, не увози моего сына. А ты не боишься, что тетушка снова не сможет смириться с твоим исчезновением? Мушень позаботится о ней за меня. А мы тогда как? Спрячемся там, где нас никто не знает, и заживем счастливо? Меня достаточно. Почему я хоть раз не могу пожить для себя? Я не могу тебя потерять. Но я не хочу. Я не хочу жить с кем-то, кто каждый день будет отягощен чувством вины. Как же мы до такого дошли? Ты на самом деле моя жена. Но я не отец твоего ребенка. Я видел, как с тобой несправедливо обращались. Но я ничего не мог сделать. Джо-Йоу, мы должны встретиться с реальностью.
Прошу тебя, дай нам еще один шанс, ладно? Пообещай мне это, хорошо? Следующую субботу я буду ждать тебя на нашем месте. Дай мне ответ. Надеюсь, это не последний совместный день рождения. Oh,